Я э, тоже возмущен этим поступком э, журналиста-литературной Украины, но, с другой стороны, вы проповедуете учение, которому 2000 лет, а он проповедует учение, которому 60 лет, там, или сколько, 70 лет. То есть он как бы живет ближе к нашему времени, чем вы. Но, э, как Иисус сказал, по поступкам судите людей, по плодам их. Вот. Что касается вашего первого вопроса, вы сказали, что не... Желаю ли я вернуться в историческую родину? Очень желаю. Два года тому назад парламент Нигерии прислал двух сенаторов сюда на, на нашу годовщину, чтобы просить у нашей церкви разрешения, чтобы меня отпустили на историческую родину, и чтобы я мог там сделать от 10% того, что я сделал для украинского народа, для своего народа. Если бы это было в моих прерогативах, если бы я не раб Божий, если бы я не служитель Бога прежде всего, я бы уже сейчас, не дожидая завтра, собрал бы сумки и с удовольствием бы жил в такой атмосфере и в место, где мне не текают, и где мне не напоминают, что я не как все. И где меня, наоборот, принимают как национальный герой. Но служить Иисусу и следовать за Богом требует жертвы. И прежде всего оно требует послушания призвавшего, то есть Всевышнего, который когда-то меня нашел и помиловал меня. И который когда-то свою жизнь положил за меня. Если он отдал свою жизнь за меня, я могу потерпеть что угодно тоже за него. Поэтому я здесь не потому, что мне очень хочется в Украине жить. У меня разрешение в Америке. Могу там жить. У меня разрешение во всей Европе, в европейской стране. Могу в любой стране жить. Вообще, даже вы знали. Человеку, кому хочется жить хорошо, не в Украину едет. Наоборот, 4 миллиона или сколько украинцев уезжают отсюда подальше, чтобы найти лучшую жизнь. Не за лучшую жизнь я сюда приехал, а за то, чтобы наоборот дать жизнь с помощью Бога тем, у кого жизни нет. Второй, э, ответ, второй вопрос. Сколько денег я отсюда собрал, чтобы передать собратьям в Африке? Знаете, в Библии написано, что для, для лукавого все лукаво. Каждый судит других по себе. Потому что человек, не, не буду говорить о вас, потому, но потому что человек способен Собирать деньги чужих людей и передать кому-то или воровать деньги еще не обозначает, что все так способны. На то я и проповедник, потому что я мог, бы, но я мог бы, но не мой выбор, Бог меня выбрал. И я отказался сознательно от возможности зарабатывать, поверьте мне, немаленькие деньги. И даже при этом на сегодняшний день я не бедный.

‫נו יעד כזה עושה, פתאום משה יזנאל, ‫כן יביאו, ‫לא תבוא ככבוק, נשול מיה, ‫איפקבו, נזמנל מיה. ‫היא מו, סלוז'יה, סלוז'יה, ‫הוא קראיינה. ‫הוא קראיינה. ‫הוא קראיינה, ‫הוא קראיינה. ‫הוא קראיינה, ‫הוא קראיינה. ‫הוא קראיינה, פתאום משה יזנאל, ‫אשתו קקדה, ‫והוא גיטלסקו הגרמני. Гитлер начал уничтожат политически противников, хорошие люди, праведные люди в этой стране, там, том числе проповедники, говорили, што мы не политики, это нас не касается, пускай их уничтожают. Потом Гитлер взялся за а, евреев. И тие проповедники, и праведни люди говорили, што мы не евреи, нас не грозит. а потом, один из них писал, потом пришли за, за мной, за меня, и говорит, теперь я не умел, имел что сказать. Когда мы видим зло, и праведники при этом, или хорошие люди при этом а, мощать, вот единственное, что нужно, чтобы зло размножалось до невидимого размера, это чтобы праведники мощали. А расизм есть зло. Когда артисты выступают против расизма, Я дождь тоді зупиняти свій голос. В другій частині нашої програми ми будемо говорити про зло і добро в Україні. Не забувайте, що ви дивитеся програму Четверта влада. Сандей, і все-таки я знаю ситуацію з расизмом в багатьох країнах. І Україна найбільш толерантна країна. Ну, принаймні, з європейських країн. У нас проявів расизму ну, якісь там одиниці, і це смішні речі. всі. В Польщі, в Румунії, в Росії, у Франції, в Німеччині значно більше проявів расизму ніж в Україні. Чи варто тут боротися саме з расизмом? А, я думаю, що і з расизмом надо боротися, Потому що на самом деле последние 4 роки Україна на стала рекосменом по расизму. Prochla Mugado Bela Pedicia Shetire Napademi. Na in, year, in a stranger. He did it in his neck that when she lost Smetin. He ate a Uje Mnoga. Ranche, a peridilla, Ukraine, no postatistic, Irasvit, Rasisma, Rossi. No, three god up a moment, Amonazad, Putin, Priya, Rashi, no, Zakontakoi, the Annationally, Nakazavat, Oshin Joska, Zarasisma. Но этот закон должен быть принят в Україні, тому що в тоді саме Франції і в другі європейські странах, это не только за убийство зі на или за они, а, нападні ну, суддять і сажають людей, даже за слова не коректні сажають людей. Поэтому такой закон надо наставити, щоб вона бі чтобы он був принят в Україну. Санди тоді э, українці будуть наполягати на те, що був спеціальний закон проти національних меншин і проти людей інших і національності, тому що люди. іноземного походження зробили в сотні і тысячи разів більше злочинів проти українців, ніж українці зробили проти людей, скажем, іноземного походження. Да, это тот же самый спор, который можно спорить вечно. Допустим, кто-то говорит, что зачем говорить за Холокост? Гитлер убивал не только евреев. Гитлер убивал, допустим, больше русских или больше кого-то, чем а, евреев. Но дело в том, что остальных он убивал, потому что они были противники, или потому что они воевали. А евреев он убивал, потому что они евреи по национальности. То же самое, как расизм. Люди нападают на иностранцев, потому что он шел по улице, он темный, он не такой, как они хотят, но как себе. Поэтому если люди нападали, если из-за того, что иностранцы сделали что-то плохое, это совсем другое дело.